очень красиво уложили, такие швы ровные, и все точно, точно, точно как под линеечку. И что я заметила, очень проработанные углы. Очень красиво все стыкуется и выглядит очень аккуратно. Я очень довольна результатом. Безумно красиво. И какие аккуратные швы. О, смотри, как стыки хорошо сделаны. Даже незаметно. Мне очень нравится. И углы очень проработаны. Красиво.